холодильник Samsung. Ось вот такий No Frost. Значит, розібрали тарабанный вентилятор. по моему тарабанного вентилятора, розібрали вентилятор. Все. Заслонка. Отломане крепление заслонки. Нема за что и крепить заслонку. все стороны есть, с стороны до моторчика. Ось моторчик у нас ось моторчик. Ось нема. Значить, що я зробив? Просвели в дірочку. Прослив дірочку, видно, не видно, видно дірочку, валу моторчика. І підготую вже болтик гаєчку, Шайбочку. і тут просвелив дірочку. Видно, не видно. Зараз буду збирати. Соберу покажу. значит, закрутили на болтик. Через шапочку, красивенько, там все получилось. Бомба ракета. Сейчас проверим, как оно крутится. Итак, 500 дней. Проверяем, пробуем. Красота. Все крутится, все работает. Все, сейчас меняем мотор вентилятора и бой. Итак, закинули пивая. Вентилятор пошел. И заслонка пошла. Все заработало. Собираем дальше. Собираем, запров... проверяем и отдаем. Ну вот так вот установили, датчик на место. Все заклеили, закрепили. Закидываем сейчас обшилочку. и вперед. Ну, все собрали, закрутили, болтики все зажали. Включаем его. 23,25 в камерах. Ну все, вин пошел. Всем счастливо, подписываемся. Samsung. Набрав температуру. 2,3 градуса 2,4 внутри. Показываю настроено 5. Минус 18 в морозилке. В Морозилки минус 18. Ну все, Samsung рабочий можно отдавать.